Проснулся я сегодня утром, выхожу во двор, а у меня тут такое творится. Скворцы прилетели, прямо тут такой шум. Ну, я снял для вас, потому что их не так просто увидеть. Обычно они летают там кучами. Видели, наверное, в Италии очень часто их осенью. Перед закатом они любят летать. Они очень красиво волнами летают в небе. Думаю, в этом году я еще вам сниму и обязательно покажу эту красоту. Летают они так странно, кстати, потому что у них нет вожака. И так они спасаются от хищников. То есть вот такая вот у них дружная семейка, блин. Куда другая? Одна полетела, туда и я полечу. В общем, на своих деревьях я уже видел все. Несколько недель я уже занимаюсь фасадом. Если дождь, занимаюсь какими-то внутренними работами. Сегодня у меня будет новый формат. Расскажу я вам свои мысли, идеи, жалобы, который записал вчера вечером. Ну а вы смотрите за работой и слушайте мой рассказ. Всем приятного просмотра. Всем привет! Я на работе. Перед сном хочу записать видео. Может, потом сэкономлю на завтра время. Тема сегодня будет опять по недвижимости, но тема будет своеобразная. Знаете, я понял, что многие сделали себе такую картинку, что Италия страна дураков, что здесь можно приехать купить квартиру то ли за евро. Многие меня спрашивали, я уже пишу, коротко скажу по этой теме. Нету квартиры здесь за евро, поймите. Это рекламка, это завлекаловка такая, что в какие-то там города, районы, откуда все уезжают, они хотят задержать население. Куча недвижимости, которую никто не хочет восстанавливать. И чтобы какой-то проявить интерес там с других стран людей, они типа дают по дешевке. Но на самом деле все эти дома вам поставят купу условий. Я особо уже не вдавался, я только помню одно, что я когда-то интересовался. Что вам скажут, допустим, там в течение какого-то короткого срока вы должны его отремонтировать. Чтобы его отремонтировать, вы не будете сами там колупаться, как вы все любите. Понимаете, в чем? Вот что меня стало бесить. Все хотят купить дом разваленный за 15 тысяч. И потом думают, мы сейчас его сами восстановим. Ну, я уже закончу с этим 1 евро. То есть вы должны будете взять фирму, всех местных этих там геометра. Короче, с вас вытянут купу денег на этот ремонт. Ничего так не получится за 1 евро. Это первое. Второе, то, что вы покупаете или хотите купить эти дома. Ну, наш человек, он своеобразный такой человек. То, что итальянцы не знают, как сдыхаться от этого и продают. Почему они продают за 15 тысяч? Ну, неужели вы думаете, они такие тупые? Есть у них квартира там в Риме или там, где они живут. Ту квартиру то ли дедушка оставил, то ли папа оставил. Они за нее платят налоги, туда надо ездить, стричь траву, там что-то надо постоянно контролировать. Оно занимает время, деньги. И они решают продать. И в чем еще секрет, я вам скажу. Вряд ли вам кто-то это скажет, это мое такое наблюдение. Дома, которые они держали, они наверняка рассчитывали, что когда-нибудь я его продам, отремонтирую там или продам как-то хорошо.
или отремонтирую, у меня будет там дом. Так вот то, что они рассчитывали там 5-10 лет назад его отремонтировать, а они стоят, и вот по столько лет стоят. Они рассчитывали там, что они войдут в какие-то 50 тысяч в ремонт. Пока они собирали эти 50 тысяч, весь ремонт стал уже не 50, а 100 тысяч. И тут они понимают, что они его вообще никогда не отремонтируют. А если они отремонтируют, то в той заднице, в которой находится этот дом, они его не продадут за эти деньги. И это получается головная боль. И тут появляются наши, которые их начинают спасать. Ну, с точки зрения итальянцев, вы их спасаете. Хотя они тоже обижаются, потому что таких домов сейчас много, и никто за них больших денег давать не хочет. А они-то думали, понимаете, они-то деньги любят. В общем, покупаете вы такой дом, 15, 20, там, 30 тысяч. Я не говорю, что все такие вот, как, разрушенные. Ни окон, ни дверей, как я вам показывал. Там к деду ходил, ну то вообще капец. Просто деду очень деньги, наверное, нужны. И получается, что вы думаете, так, сейчас я купил за 15 тысяч. Сколько здесь рабочие строители зарабатывают? 2000. Сколько здесь у меня? 3 месяца работы, плюс я буду работать. И сейчас я тысяч за 5, за 10 сделаю здесь ремонт и буду жить в Италии. Они ж все тупые-то, а я ж-то умный. То ли вы не считаете, допустим, итальянец, когда берет такой дом, он сразу считает, так, плюс 100 тысяч евро на ремонт. Надо мне это или не надо? Наши так не считают. Наши считают, у нас же много наших земляков, они же хорошие ребята, они же сейчас придут, мне помогут, сделают, как? Мы же, так сказать, земляки. И когда ты им говоришь, называешь цены, даже не мои цены, а такие по Италии сколько стоит, они начинают притихать, пугаться, задумываться. И, так сказать, и не верят даже, что такое возможно. Они-то рассчитывали, у них скриншот-то по другим ценам. Почему у меня получаются такие цены, допустим, или по каким ценам работаю я? Когда я работал раньше, возможно, вот сейчас закончу это, тоже пойду так же работать. То есть я отвезу весь инструмент домой, меня возьмут на работу, дадут мне какую-то дневную зарплату или на смету, и я себе, на смету опять ответственность. Опять же другая цена. И буду я себе ходить на работу с бутербродами. Отдыхать, работая, вот буду отдыхать. Но если я хочу что-то заработать, то, скажем, тот человек, опять же, я напоминаю, потому что многие не понимают, мне приходится повторять, мне кажется, что у людей не укладывается в голове, почему так. Почему я говорю, что мне интересно, чтобы мне в месяц вышло там 5-6 тысяч евро. Даже дело не в месяце, а сама работа, которую я возьму, она примерно так может выйти. Все зависит, как я организуюсь. И люди начинают думать, а почему я зарабатываю там 1000, 1500, а он хочет 5? Или еще что-то в таком роде. По идее, с такими людьми просто, наверное, не надо общаться. Я так понимаю. Я уверен, что если бы у меня был на итальянском, я вел канал, и, наверное, у меня телефон бы не выключался от заказов по работам по каким-то. Открывать второй канал на итальянском, я с этим не могу справиться, и мне жалко, что он тоже идет. И мне удобнее все-таки с нашими людьми общаться, чем с итальянцами. Все-таки язык, я не знаю в идеале так, чтобы спокойно мог общаться. По работе, да, там по жизни, И что получается? Что часть людей купила,
И они вообще не хотят никого брать, они хотят сами делать. Я не знаю, как тут, ты мастер, не знаешь, как это все сделать, а как самому сделать, ну, надо быть, может быть, очень рукастым, или, я не знаю, 10 лет этот дом будет делаться. У меня уже в последнее время опускаются руки на все. Ну и еще, видите, трещинка здесь была. Как всегда говорю, если такая трещина выходит, то что-то внутри не то. То ли какие-то пустоты, то ли какое-то движение кирпича, видите. Не бывает, что просто так там штукатурка треснула. Бывает, но это типа как здесь. Здесь, да, тут проблема со штукатуркой. Che fai? Voglio riparare questa crepa. Ah, Tu? che dici? Tutto a posto? Sì? Tu? Sì, sono venuto ieri sera. Sono venuto. Casa non venduto? Guarda. Tu? E c'è stanno, devono fare proposte, le cose, poi vediamo, piano piano. E poi se si vende, si vende. Poi non è che a me un po' mi dispiace pure, però io per non tenere tante cose, perché non posso pagare tante tasse, capito? Non posso. Senti, io ce l'ho rete, dopo metto rete qua. Non arrabbimi che io ho paura di te, messo rete, ok? Per bellezza. Hai paura di me, hai paura che... No, che basta che tu non pensi che io ho paura. Sta scherzando, sta Per scherzando. bellezza, giusto? Sta scherzando. Fai come vuoi, fai come vuoi. Цены на фасад очень разные, но они всегда дорогие, потому что это работа на высоте. Есть фасады, где вообще штукатурка просто полностью надо менять. Где-то можно ремонтировать просто такие трещины. А опять же, кто-то отремонтирует так, как я, глубоко, а кто-то просто пробьет ее малипеджем и отремонтирует по минимуму. Без сетки можно, можно с сеткой. Здесь я не буду сетку устанавливать, потому что мне за нее не платят. Опять же, делаю по минимуму по цене. Но, тем не менее, не минимум работы. Сейчас вам покажу, как обычно все делают. Просто малипеджем называется этот инструмент. Пробивают все трещины, и если что-то отвалилось, хорошо, ремонтируют. Не отвалилось, не трогают. Работал я с одним чуваком, алкашек такой. Пока я был на другом объекте, его взял инженер и поставил его на, сколько, трехэтажный дом был, вилла. Я уже рассказывал, что тот инженер, на которого я работал, меня еще и кинул больше, чем на 6000 евро. Работы были сложные. Так вот, надо было просто обстучать, как делают люди, найти, где отваливается что. На этом доме вообще ничего не отваливалось. Вот этот Серега взял, обстучал вот таким образом весь дом. Нам ничего не отваливалось, как и на этом потолке. Я говорю, зачем ты это сделал? Как? Я работал в ДИТе в одной фирме, они все, 12 человек так делали. Я говорю, ну если ты видишь, ничего не отваливается, зачем ты мне сейчас добавил работы, вот это вот надолбав вот этим? Вот такие вот люди, и как всегда я вам объясняю, почему мне спокойнее работать одному. То есть вот так вот люди работают. Он не знает, зачем он это делает. Он просто работал, и там 12 человек это делали, потому он это делает. Всегда вы должны понимать, надо это или не надо. В каждом конкретном случае все делается по-другому, по-разному. И, кстати, основная цена или большая ее часть – это понтеджи, леса, которые либо приезжает, устанавливает отдельная фирма, либо, как я, использую вот эту тработеллу. Кстати, она мне досталась, когда еще с тем же злосчастным работодателем-инженером работал. Вы даже не представляете, какой у меня был ужас, когда мы взяли дом трехэтажный, и у него не было этих понтеджей. Зато он нам принес такой модный подъемник. Платил он, по-моему, около 100 евро в день за него. Через месяц он сказал, все, деньги кончились, я его забираю. Вот тогда-то у меня появилась эта тработелла. И мешалатор, и многие инструменты я купил, потому что у него ничего не было, нечем было работать. А я не работал на смету, я работал на дневку. И когда я закончил работу, я просто забрал весь этот инструмент, потому что он мне должен был купу денег, больше 6000. Я говорю, отдашь мне деньги, я тебе отдам инструмент.
Знаете, что он мне сделал? Он мне ни денег не дал и высчитал с меня еще с той суммы сумму за этот весь инструмент. Я говорю, мне нафиг твой инструмент не нужен. Говорю, потому что я его покупал, чтобы сделать тебе работу. Понимаете, какая дребедень просто вышла. Но я как-то очень сложно мне это было забыть, проглотить. У меня столько злости было, я даже не хочу говорить, что, какие планы у меня были, как поступить с ним. Но я стал жить дальше, Трабаделла мне помогает зарабатывать деньги, так что, ну, попандос. Будет урок на будущее. Можно ли на таких трабателлах работать? Да, она куплена в магазине, у нее есть разрешение, так сказать, на работу, но она должна быть закреплена там то ли к стене, то ли работать там в каске, хотя я не знаю, как каска может спасти, если ты грохнешься с нее. Но есть свои нюансы. В общем, здесь меня никто не контролирует, все тихо, спокойно, и я, как всегда, как я люблю, сам себе хозяин. В чем ее, конечно, огромное преимущество? Она на колесах есть тормоза, и если я работаю где-то в помещениях, она быстро складывается, что можно ее между дверями в коридоре куда-то перевести в другую комнату. Это супер преимущество, потому что есть такие трабателлы, которые надо специально вообще разобрать, чтобы ее перенести в другую комнату. Недавно у меня была тоже одна подписчица, я у нее работал. Не хочу я даже напоминать, ну, может, кто вспомнит, ладно. Крышу я делал там такую у нее во дворе, перелаживал с кусочков этой гуайны. В общем-то, основная работа была крышу сделать и там переложить плитку, которая текла на балконе. Вот это две основные. Ну и она меня спросила стойку, опора для этой беседки, внизу железная, она сгнила. Собачка у нее там писала и сгнила напрочь. Я ей купили, мы пошли, потому что не было вот точно таких. Это же не можешь ее поднять, надо было как-то прилепить сбоку, приварить это все. А там дерево, оно горит. В общем, да и не совсем-то это моя работа, знаете. Я бы лучше ей делал крышу, она бы себе взяла Фабро. Но я сказал, что я сделаю, я сделал эту. А вторая была, ну, полуживая такая. Она за ту что-то меня спросила или что. Ну, в общем, если эту явно надо было менять, то я говорю, та еще стоит. Да интереса у меня, например, не было особого, потому что я свою работу сделал, то, что обещал. А это как бы могу делать, могу не делать. И я уже как бы пошел навстречу ей. И я ту зачистил, потому что еще кое-какое железо было. Покрасил, по-моему. Тем более она говорила, что красить я буду сама все. Эти доски шкурить. Окей. Потом она мне звонит, что на той второй стойке там дырка какая-то есть. И подтекает одна грандая там. Пришел, силиконом замазал, хотя, знаете, вот если бы мне что-то сделали, просто на палец намазал и замазал, я бы не звал бы никого. Да, я месяц искал время, приехал и замазал тут, отремонтировал ту грандаю. А грандая, напомню, что пластиковая. Они пластиковые, они дешевые, и они очень дерьмовые. Скажем, если ты металлическую такую, что стоит, поставил один раз, она стоит, то это такой детский конструктор, такой опасный. Там надо заляпывать силиконом так, чтобы и то не гарантия, что оно со временем не покоребится от солнца. Ну, просто не было таких маленьких грандай, ладно, оставим это. Она говорит, я говорю, я не могу заварить эту дырку, потому что она действительно там проржавела, одна пластинка, часть. Ты ее варишь, а она еще больше становится. Сидеть, что-то там играться, мудрить. Я, во-первых, так пришел, я понимал, что вряд ли я за это что-то возьму. Хотя я надеялся, мне какие-то 50 евро хотя бы даст. Так она на меня наехала, понимаете, что я не нашел эту дырку. Я ее не предупредил, что там дырка. И не дал гарантию на свою работу, типа она мне заплатила.
Платила она мне в основном за крышу, плюс-минус за дневки, сколько я тратил. Я ей объясняю, ты мне не заплатила за это. Если я не потратил время и не делал ничего с этой стойкой, то ты мне не заплатила. Нет, я тебе заплатила. Я говорю, ну я же тебе не брал смету на всю конструкцию. Плюс-минус мне выходило 2 недели. Я умножил там, не помню на сколько, на 200 чи на 150 мне выходило. Нет, ну вот ко мне все, кто приходили, они дают гарантию, ее как понесло. Ты же мне не предупредил, а мне же некогда, я же не видела. Я говорю, слушай, у меня столько забот, столько телефонных звонков всяких. Дом этот здесь в этом доме таких дырок, блин, 1500 штук. Неужели ты думаешь, что ты меня хочешь загрузить своей дыркой, что она мне так важна будет? Почему итальянцы не хотят даже в этом доме что-то делать старое? Потому что старое – это постоянный геморрой. Это не факт, что ты сделаешь. А даже если сделаешь, оно все равно будет старое, так же, как этот диван, можно сказать. И фабричный он всегда будет красивее, чем переделанный, я думаю. И мы из-за этого просто поругались. И поругались настолько серьезно, что на Ютубе, даже в том видео, в комментариях мама живет вообще в другом месте. Они говорят, мы же думали, что ты там нормальный человек, а ты уже зазвездился. Я говорю, знаете, меня так чердак снесло вообще, думаю, что происходит? Я пока работал, знаете, человек, я уже разбираюсь в людях, много-то клиентов было. И каждый день, знаете, я что-то сделаю, я не вижу радости от человека. Даже крышу, когда я закончил, она ходила с какой-то вечно недовольной физиономией. То есть не говорит что-то конкретно, но что-то ей неуютно внутри, понимаете? Так вот, есть такие люди, которые еще они недовольны все время. И когда ты с ними работаешь, у меня точно такая же была клиентка, я говорю, что я настолько чувствую людей, что даже если все идет хорошо, но я вижу такое поведение уже было там с одним человеком, и я помню, чем это закончилось. И вот знаете, бывают люди как будто вот с инкубатора, настолько одинаковое поведение, но я очень внимательно люблю наблюдать за людьми. Так вот, с другой женщиной была такая же история. Каждый день я делал работу, а она точно с такой же, сливой такой, физиономия такая мертвая, рыбья такая. Я говорю, вас все устраивает? Да, все устраивает. Ну, думаю, а где улыбка, а где как-то, знаете, так холодно. Думаю, человек такой. В конце, когда я заканчиваю, она мне должна была еще что-то 400 евро. Вот вы говорите, контракт, заранее договаривайся, все было договорено. Там минимальная цена вообще какая-то была копейки. Я еще тогда не брал так много. Почему я говорю, я перестал? Думаю, либо я работаю за большие деньги, и даже если какую-то часть потеряю, это не будет на минимум. И так берешь минимум, еще и не доплачивают, а вообще жопа получается. А если уже хотя бы берешь много и не доплатят, ну, хотя бы что-то тебе там останется. И она мне выкидывает за порог, выставляет все мои банки, лестницы. И только я вышел за порог, она мне дает остаток денег, минус 200 евро. Типа хватит, бо тебе слишком там много выходит. Там что-то 120 евро мне должно было в день выходить. А я херачил до 6 часов вечера, неделю, 90 квадратных метров квартиру и красил, и шпаклевал там еще частями. Это большой объем. Я за такую хату мог бы взять 3-4, не меньше. А я что-то там взял 1200. В общем, вот к такому я выводу пришел, что чем ты добрее, чем ты ведешь себя так мягко с людьми, по-дружески, вот именно вот это тебя оборачивается задницей.
С людьми, видимо, надо как-то четко, жестко, ну как жестко, без вот этого понебратства. Иначе, мне кажется, либо ты не сможешь заработать ничего, ну, потому что тебя берут, потому что ты же хороший, добрый. А те, у кого деньги пойдут, они пойдут к серьезному. У кого офис, у кого тут компьютеры. Здесь один человек занимается этим, затем второй. А там как происходит? Вот те люди богатые, да, с баблом, они приходят в офис, фирма серьезная. Договорились они с тем директором. Директор звонит мне, дает мне этот объект. Они договорились за 20 тысяч. Это мудила мне дает 7 или рассчитывает на 7. И давай иди работай. И что вы думаете, я так не работал? А за что он взял 12-13? Он даже туда и не приходил на работу. Я вам тоже за того инженера рассказывал. А когда этот же клиент придет ко мне, я ему скажу 20 дай мне. А у меня же нет офиса, у меня же не сидит никто. Здесь 5 человек персонала. А он говорит, а что так дорого? И вот вам парадокс. И я не знаю, вы понимаете, у меня слов нету никогда. Вот ты ему откроешь интернет, покажешь цены. Скажи, это не мои цены, это не я, и так все работают. Ну, если ты индивидуальный предприниматель, или ты сам берешь работу, то есть ты ее всю ведешь. У меня же нету, допустим, здесь, в этом доме, в том же, архитекторов, гидравликов, как я уже 100 раз говорил. Мне только организационные вопросы, чтобы просто, опять же, этот диван сделать, его надо сначала сюда было принести, кстати, с мусорки, с помойки, высушить, передвигать, пойти купить материал, какие-то запчасти. Время вот, на уборку, на все куча уходит. А как это сделать? А подобрать то, а подождать там посылку. В общем, купа работы. Как в бригаде все работает. Я пришел, мне дали инструмент, вот, я пошел работать. Что-то мне надо материал, я звоню, привези мне то. Чик, мне привезли. Я начинаю работать, как это делать, что делать. Вот, берешь эту комнату и шпаклюешь, все. К вечеру я зашпаклевал, окей, va bene, perfetto, ciao, ci vediamo domani. Такова жизнь, знаете. Чем ты больше хочешь, чем ты больше рвешь куда-то задницу, тем больше у тебя преград вот этих возникает. И ты их все должен как-то ломать, решать. С одной стороны, оно интересно, но главное какие-то маленькие победы. Вот, допустим, как бы у меня плохо не было, 9 тысяч, есть же подписчиков. Это прогресс. Ну, а сами темы, конечно, надо подбирать. YouTube, люди любят. Какой-то кипиш вечный. Кипиш, надо что-то, взрыв мозгов делать людям. Мне что-то хочется спокойной жизни, спокойных роликов. Спокойные, да, идут, но не феноменально. В общем, такое сегодня видео. Скажу вам, что самые вот многие мои рабочие, знакомые здесь, с которыми я работал тоже поначалу, все, вот насколько я видел, там 90% они работают с какими-то архитекторами-итальянцами. Вот те архитекторы много лет занимаются там стройками, у них есть клиентура. И ты все равно работаешь на архитектора, понимаете? Архитектор тоже какую-то часть денег берет, но там суммы другие. То, что я сам хочу взять за 20, и мне не дают, хотят за 10, за 15 сделать, то там берут 30-40. И мне отдадут за 20-25, и себе ложат в карман, ни хрена не делая там какую-то часть тоже. Зато там постоянная стабильная работа, там серьезные клиенты.
И вот эти вот, так сказать, нищеброды, это не только среди наших. Я понимаю, что я не обижаю никого. Я тоже нищеброд. Так что это понятие, ну, ладно, я скажу, люди, у которых нету денег или мало денег, они неинтересны ни одному рабочему. То есть, когда вообще ничего нету, там какой-то вообще кризис с работой, да, слава богу, то, что хоть что-то есть. Но тот же человек, который купил квартиру и не хочет тебе оплатить по нормальной цене, зарплату твою дать. Ведь он же купил за что-то эту квартиру. Ведь он же где-то эти деньги зарабатывал. И он наверняка их не зарабатывал 1500 в месяц, потому что он бы никогда в жизни не купил и не насобирал бы ни на одну квартиру. Поэтому надо как-то вылазить мне с этого кризиса и входить какие-то, я не знаю, может здесь появится какой-то работодатель. В общем-то, надо ходить искать. А у меня всегда есть что делать. Брать на себя большую ответственность сразу, ну, может, так потихоньку. У меня и так, как-то, знаете, постепенно все это идет. Еще лет 5 я вообще работал по-другому. Я уже устал показывать, что тут было, блин. Тут балки, второй этаж был. Сейчас классно. Так весь дом потихоньку и обустроится. Вы переживали. Ну, медленно, медленно. Один за год, полгода. Я тут половина не работал. То отдыхал, то по другим местам бегал. Все, иду спать. Всем спасибо за просмотр. Пока.